Для этого замечательного супа я беру 100 граммов ячневой крупы. Ячку хорошо просеем через сито или хорошо промоем. И закладываем ее в кастрюлю. К ячневой крупе кладу одну луковицу, только немножко ее разрежу. И заливаю водой. Продукты я беру из расчета на 3-литровую кастрюлю. Воды наливаю менее 2 литров. Пока вода закипает, я порежу 2 картофелины. Суп закипел. Я высыпаю сюда картошку. Суп посолю, добавляю четверть столовой ложки соли. Продолжаем варить суп на небольшом огне до готовности картошки. Затем я беру и натираю одну морковь. Я натираю морковь на средней терке, но это не принципиально, можно и на крупной. Затем я беру 1 корень петрушки. Естественно, очищаю. Корень петрушки натираем так же, как и морковку. Этот корень придает просто потрясающий аромат и вкус супу. Если у вас нет корня петрушки, можно использовать небольшой корень сельдерея. Хорошо разогреваю сковороду. Наливаю немного растительного масла. И отправляю сюда натертая морковь и корень петрушки. Какую-то минуту пассерую их, помешивая. Также на этом этапе можно добавить одну нарезанную луковицу. У меня не все едят лук в супе, поэтому я лук не добавляю. Затем я беру буженину, у меня домашняя. Рецепт также есть на канале. Отрезаю пару ломтиков. У меня здесь получилось немножко больше 100 граммов. Буженину нарезаю небольшими кусочками. Овощи обмякли и дали аромат. Я высыпаю к ним измельченную буженину. Снова перемешиваю и пассерую овощи с мясом примерно 1 минуту. Дальше в эту замечательную композицию добавляю столовую ложку томатной пасты. И опять пассерую какую-то минутку. Дальше я возьму 2 соленых огурца. Огурцы нужно порезать или потереть, как вам больше нравится. Я нарезаю огурцы тонкими четверть кружочками. Соленые огурцы идут в сковороду. Опять недолго готовим все вместе, помешивая. Посыпаем щепоткой черного молотого перца. Аромат просто потрясающе аппетитный. Дальше я добавляю пару черпаков горячей воды в сковороду. Причем, как вы видите, беру бульон из супа. И оставляю эту ароматную вкуснятину тушиться минуты 4-5 под крышкой. Как раз к этому моменту крупа разварилась и картошка стала мягкой. Это очень важно, так как картошка не варится в кислой среде. То есть с томатной пастой и огурцами. Теперь мы эту пассировку добавляем в супчик. Также кладем лавровый лист, пару горошин душистого перца и пробуем суп, достаточно ли нам соли. Если нет, то добавляем. Суп накрываем крышкой и оставляем вариться на небольшом огне минут на 5, чтобы все ингредиенты хорошо подружились между собой. В конце приготовления я добавляю зелень петрушки.
Петрушку нарезаю мелко. Варим суп вместе с петрушкой еще 1 минуту. И наш быстрый и при этом очень вкусный и сытный обед готов. А если суп настоится, станет еще вкуснее. Луковицу убираю, она свою роль уже сыграла. Готовьте этот вкусный супчик на здоровье и с удовольствием. Пусть этот экономный рецепт вас порадует. А также я рекомендую вам подписаться на канал и нажать колокольчик, чтобы сразу видеть новые интересные рецепты. Ставьте лайк под видео и пишите ваше мнение об этом супе в комментариях. А я желаю вам мирного неба и крепкого здоровья. И как всегда, до встречи в следующем вкусном видео.